Всем привет, с вами Витя. Я хотел сказать о том, что видосики будут выкладываться примерно раз в день. Я буду снимать Сталкер Чистое Небо, там Сталкер День Чернобыля, может, Call of Duty 2, ну, она старая. Ну, короче, разные игрушки. Окей, это, наверное, все то, что я хотел сказать. Ладно, не забываем ставить лайки, подписываться на мой канал. С вами был Вит. Всем пока.